22 июня – день, который навсегда врезался в память миллионов людей как начало долгой, кровопролитной Великой Отечественной войны. Именно этой дате посвящено мероприятие проекта «Кавказский фронт. Наша память выше гор». Этот проект зародился в сердце истинного патриота своей родины Дмитрия Статейнова. Сегодня дело продолжает его вдова и нынешний руководитель проекта Анна Торгашова. В 2025 году наш проект «Кавказский фронт» поддержал президентский грант России «Центр Гарант», за что мы ему безмерно благодарны. И вот сегодня мы пришли к тому, что наши дети приняли участие в 2 конкурсах по 2 направлениям, объявленных Кавказским фронтом. Это первое направление – это эссе на тему битвы за Кавказ. В этом конкурсе приняло участие 54 человека. И второе направление – это эскиз памятника солдатам, бойцам, отдавших свои жизни, тоже за оборону Кавказа. Проделана кропотливая работа. Более того, вы, наверное, обратили внимание, что у нас стоят представлены скульптуры. Это работы наших молодых скульпторов. Это наше будущее. В рамках проекта ребята принимали участие в общественных акциях, например, очистки памятников, проходили образовательные программы, а также посетили город воинской доблести Геленджик, где прошли тропами боевой славы. Основой мероприятия стали выступления 3 молодых докладчиков. Рамиль Зантария, выпускник 11 класса, представил доклад «Образ защитника перевала в искусстве. Памятники, мемориалы, живопись, литература». Далее Лаура Статейнова блестяще выступила с темой «Медицина на перевалах», рассказав о подвигах врачей и медсестер. Ярким примером мужества и самоотверженности стала история медсестры Анны Алексеенко. Также Лаура поделилась личной историей своей прабабушки, прошедшей войну. Только представьте, молодая женщина, хрупкая, нежная, но с несгибаемой силой воли. Под пулями и снегом она выносила раненых бойцов на своих руках. Она делала перевязки, спасала жизни там, где, казалось, уже нечего спасать. Она не щадила себя, работала сутками в холоде, в голоде, под обстрелами, а порой и под лавинами. За свой подвиг Анна Семеновна была удостоена высоких наград. Завершила сессию докладов Елизавета Якушкина. Она выбрала необычную и трогательную тему, раскрыв вклад животных в победу на перевалах Абхазии. Елизавета призналась, что тема ей особенно близка, ведь в ее семье животные всегда были полноправными членами команды. Оценить труды молодых исследователей пригласили ученых, художников и экспертов. Они были приятно удивлены глубиной проделанной работы, с удовольствием поделились с молодежью своими мыслями и историческими знаниями. А что касается наших докладчиков, я, откровенно говоря, поражен. Никогда мне в голову не приходило рассматривать войну, оборону Кавказа с точки зрения гужевого транспорта. Мир все больше и больше интегрируется, сталкивается, друг с другом воюет. Вы посмотрите, сегодня детей убивают. Не говоря уже о других, настолько очерственел нравственный мир современного человека. И Кавказ здесь не может быть изолирован, и горы Кавказа не могут нас защитить, если мы с вами сами не постараемся защитить себя. Особенно выделившихся ребят наградили подарками и грамотами. В будущем проект планирует грандиозную и масштабную работу. Участники вместе с инструкторами отправятся в горы в поисках останков без вести пропавших героев Великой Отечественной войны. Перед этим ребята, безусловно, пройдут обучающие курсы с участием представителей МЧС. Все отчеты будут размещены на сайте проекта. Ирина Богателя, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение.